Как построить настоящий самолет в Майнкрафте, на котором вы сможете летать бесконечно. И да, это полностью без модов, и сейчас я вам покажу, как же все-таки его построить. Итак, забираемся на высоту, на которой вы будете строить самолет. Дальше ставим наблюдатель и липкий поршень. Теперь ставим 4 блока слизи и один вверх. Сбоку ставим наблюдатель и теперь обычный поршень. Также и с другой стороны. Стой, ты забыл про подписку и лайк. Не забывай. Теперь с двух сторон делаем что-то типа крыльев и ставим 3 блока слизи и ступеньку. Также сзади делаем хвост самолету. Теперь ломаем блок, и наш самолет полетел.